Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді. У Покажитесь, пожалуйста. Я, я. Да. я. реально? хапал монтировку в руки. Рейдер, кто из них рейдер. Смыс... Они. А вы что, не видели? А это это собственник. У нас была драка, у меня подушки, испугал ребенка. А ага. коробли... да, И походим. кокаина рамсы путаются. Хорошо, скоро вам вызвать. Была попытка резервского захвата, были какие-то попытки то есть, незаконных действий. О, здесь были представители одной стороны и другой. Но в данной ситуации, то есть, было очень тяжело разобраться, кто является фактическим владельцем данного автосалона. Смотрите, приехали какие-то братаки, непонятные, стоя, заняли помещение вот это а его хозяев. Да? Значит, у него было, вот этот British Motors Ukraine. это его здание, он основатель этой фирмы. Он эту фирму сделал еще с 90-х годов. Сегодня люди э, валились в это здание, валились в это здание и просто-напросто выбросили за шкирки э, девочку, которая здесь сидела, э, значит, на ресепшен, э, как, как администратора, как кота. У нас сейчас там в, залож... в заложниках находится Девушка, она она Фещенко Татьяна Леонидовна, которая просто-напросто заявляется замдиректором, нынешним замдиректором этого здания. Давайте вы зайдете в середину и, к, и вы их выкинете да, оттуда. Лучше. Найдете девушку, она вам даст пояснение замдиректора этой фирмы. Зайдите в середину и э, возьмите у нее пояснение, например. И потом выбросьте, вот лично и вы их выбросьте сейчас. отсюда. Девушка, девушка, мы сейчас с ней поднимемся абсолютно. Давай, давай отношения с ней. А ее нет. Ребят, Глеб. А? Привет. Открой, да, милиция войдет только чтобы никто, кроме милиции, не входил. Мы силами то есть, на патрульной полиции, то есть, на нескольким нарядом зашли в помещение, нам дали возможность спокойно зайти. Я хочу, чтобы вы обратили. Под ноль все оборудование, нету ни одного стола, ничего. Нам продали этот объект изначально, соответственно, как работающую станцию. Сейчас э, арендаторы, называемые, которые подделали договор аренды, находясь здесь, украли абсолютно все, что здесь было. Собственники купили эту станцию. И когда приехали сюда, соответственно, ну вы же понимаете, ну, типа как, можно ли обсужить там что-то еще. Здесь люди их не пустили. Просто собственник обнажить на... один девушка. Пойдем, Александр, я покажу. Она сидит и никто не трогает еще. Она просто сюда зашла, у нее совершенно другое То есть, мне по за... другой стороны, Нет, другое, что что Я там приезжал а, и уехал. Потому что Да, Вас здесь удерживают, выходите и Нет. Вы Нет? хотите остаться да. здесь. Да. Вы за счёт Да, я уже просто... А чего больше сразу? Действующий заместитель генерального директора в Летящем Украины. Моя фамилия Фещенко, Татьяна Леонидовна. Я буду считать себя уволенной с того момента, когда мне предъявят наказ на мои извилины и выдадут мою трудовую книжку. Сын, Сын, да. сына я сама сюда зашла. Так, вы добровольно ну, здесь остаетесь. Я останусь здесь до тех пор, пока не выполнят мои требования. Слушайте, я рассказываю. Страйк я на вышел, протяжении вышел, я вышел, года несколько раз сменились собственники компании по непонятным для меня причинам. Я неоднократно писала во все инстанции заявления. Еще раз говорю, на сегодняшний Давай, пришли, день пришли, я сюда пришла. пробралась самостоятельно. Я буду здесь оставаться до того момента, пока не выполнят мои требования. Абсолютно Я собой. хочу увидеть нового собственника компании. Ее на себе там никто не удержит. Мы с ней лично только что говорили. Да. на да. видеокамеру, да. Дуна, камеру журналистов. Она лично сказала, что ее там никто на сильно не удержит, она там находится сама добровольно, там целый день, и она там свои требования выставляет. Дальше, то есть работала соответственно, оперативная группа, решалась все с юристами, а мы здесь находились только для того, чтобы сохранить правопорядок. То есть у никого из вас оружия нет, никого, ни травматического, никого. Никто ничего не угрожал. Правильно? Молодые люди. Нет, нет, нет. нет. Никого нет оружия, правильно? То есть э, вот, же люди говорят, то есть точно на камеру сказали, что я вы говорю, да. угрожали. Мало да. что они говорят, они Допункция еще и не говорят, нет. что они заклад... на законных основаниях в помещении находятся. Они не говорят, что они рейдеры, которые захватили просто-напросто помещение. Это рейдер, и Здесь не вообще тяжело сказать, кто из них рейдер. Мы... Смысле? Они! А вы что, не видите, а я я шок, говорю, что, это свинья. собственник? Вы понимаете, Посмотрите что это фотку Посмотрите фотку мою, мой Они кто такие? Никто не может сказать это. Пожалуйста, я думаю, здесь нужно... Что? Правильно, давайте вы их выведите, а мы решим в судебном порядке. Потому что здесь, опять же, все может только закончиться только э, в судебном порядке. То есть э, ну, юридически нужно решать этот вопрос не э, с помощью там грубой физической силы, то есть э, молодых людей, которых набрали для того, чтобы ворваться туда и забрать здание, а только с помощью суда. Суд и юристы решают этот вопрос. Мы пешего патрулирования по озеру, мы шли с коллегой, увидели дедушку, который лежал на земле, было уже достаточно холодно. Мы подошли к нему, спросили, как он себя чувствует. Он сказал, что плохо. – Что с вами произошло? – Нелегкого нету. – Скорую вызвали? Ну, да, – с полицией. – С полицией. – Будьте здоровы. – Спасибо. Давайте вам деньги. я помогу встать. – Один час подождите, мне полежать Полежать? – где? Вы давно уже лежите? Я только вернулся. Откуда вернулся? Нате вам денег. Так где не денег. Надо нам Все денег. Время. О чем вы говорите? Как вы себя Я чувствуете? Неплохо. Вам плохо, вам скоро вызовут. Вызывайте только так. Пятая не идет. Вы сможете подняться? таким дедушкам обязательно надо помогать, потому что, насколько я поняла, у него нет никаких родственников, которые могли бы им заняться. И дедушка 61 год, но выглядит он гораздо старше. Давайте Ребята, мы вам поможем. Чем можете поможем. А это ваша коляска? Может, вы в коляску сядете посидите? — Нет, я должен полежать. А сколько мне вам плохо? надо полежать? Вам скоро Только ну, Мне плохо. Я должен полежать. Хорошо, скоро вам вызвать? Вызывайте. Вызвать. Девушка миленькая. Сейчас я вызову вам скорую. Только скажите, я сказала. Миленькая. Вызвали скорую. Он спрашивал, кто, кто, кто показал, что он там лежит. Мы сказали, что мы просто патрулировали и увидели, что он здесь лежит само, ну, сами. Ребята, Переможный, можете ресторан, подождать? Подождем, подождем. Давайте да, я лучше могу встать. За рестораном возле озера. Я да, да, да. да я за рестораном Давайте я вам помогу и озера. поднимемся. Вы сможете стоять? — Да, Можете да. Стоять? Я понимаю, мы подождем, конечно. — Можете 6... стоять? — Ноль девяносто восемь, сорок девять. А ребята. где вы проживаете, скажите мне? — На Боровичах, Данченко. — А как вы сюда вообще попали? — украинки. — А сюда вы ну, как попали? — Жена упали? померла. — Жена померла? — Я приехал в Сибирь. В Сибирь. Смотрите, здесь еще какие-то ваши Жена померла 10 апреля. Я не знал, где это сказали. Вам не сказали, почему Как вы не сегодня не сюда доехали, на озеро? Откуда вы ехали сегодня? Я машиной такси заехал на озеро. Вот там, где успокаивает, понимаешь? Я вас прошу, не да, мы, мы, с вами стоим. Мы вас не оставляем, мы с вами будем, пока скоро не приедут. Не переживайте, хорошо? Успокойтесь, прошу. все будет хорошо. Вы, главное, не, вы переживайте. не переживайте. Итак, докажите, что требовали вы требовали денег. я лично скажу, чтобы денег врачи, с вас врачи, не требовали. Врачи. врачи. чтобы денег с вас не Лично я им скажу, не Вы переживайте. Хорошо, не переживайте. Не дай Господь, я прочитаю нужды. Вы не переживайте. Так. Просто очень обидно за тех людей, которые абсолютно никак не отреагировали. И даже подходили люди, спрашивали, что вы здесь делаете. Мы объясняли, что неужели вы не видели, что здесь лежит этот дедушка, причем лежал он достаточно долгое время, насколько мы поняли, потому что дедушке было холодно, и он, ему даже не было, где согреться. — А в чем заключается ваша патрульная служба? Как человек, которому плохо, я извиняюсь вы пришли и уже полчаса стоите. И Молодой человек, вы не выражаетесь, во-первых. Во-вторых, я не медработник, чтобы лечить человека, понимаете? И молодой человек, мы оказали мы ему помощь, Мы здесь были подняли гораздо здоровой. больше времени. Почему вы не вызвали скорую помощь? Вы видели, что он здесь лежит? Нет, не видел, потому что у меня А почему нет вы не, не выполняете mm -hmm. свой гражданский долг в первую очередь? Мой гражданский долг? Да. Вот лежит человек здесь, ему плохо. Почему вы не вызвали скорую? Я, я с девушкой на стульчике. Хорошо. Я извиняюсь, конечно, Я за пожалуйста. вас рада, что вы я сидите, сижу, отдыхаю, но... Был бы я здоровее, я тебе сейчас врезал. Все, успокойтесь, успокойтесь. Закон год полиции. Я Да все, успокойтесь, успокойтесь. Ушел этот молодой человек. Нет. Все, смотрите, уже скоро я приехал, сейчас вам окажут медицинскую помощь. Запомни, запиши, куда меня завезут. И приеду. Мы сейчас спросим. Нет, я тебе прошу, сестра. От души прошу. Как вас зовут? Михаил. Михаил. А по отчеству? Андрей, Михаил Андреевич, вы в больницу хотите ехать? На самом деле это очень большая проблема. Нету никаких таких центров, где могут, вот допустим, те же центры, которые по уходу за старыми людьми, да которые есть за границей, довольно-таки часто ну, пользуются популярностью. У нас этих центров нету. Я считаю, что это очень большая проблема. Я надеюсь, что в будущем они все-таки появятся, потому что ну, действительно за девушкой даже некому ухаживать. Он еле ходит, он даже не ходит. Я даже не, не могу представить, как он на этой коляске сюда приехал на самом деле. Далее у патрулей. Сегодня опять он мне угрожает. У меня может... Я не знаю, что чем это в следующем. А раз. почему вы не угрожаете? Откурятся, блядь, обнюхаются, а потом блядь, слона, блять, блядь, Я сейчас тебе я... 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 мой вены порежу. Почему? Потому что я там не был. Семейные ссоры довольно очень часто приходят такие задания нам на планшет и не только мы их и слышим, и другие экипажи занимаются такими вопросами очень распространенные, э, админ правопорушения. Здравствуйте. Здравствуйте, а что <как> случилось? Вот, э, что жили? Жили? скажите, скажите. Я на него написала заявление ага. позавчера. Ага. Вызывала, написала заявление, все. Он вчера его не было. Сейчас, он а что он сделал? Из-за чего сейчас он, скажи. Позавчера у нас была драка, он мне душил подушкой, испугал ребенка. Ага. Сегодня... В основном идет то, что мужчина обижает женщину всегда. В семье идет насилие или психологическое, или физическое. Довольно часто. Сегодня проблема из-за смс-ки, да? Да. Из-за того, что она он мне угрожает. угрожает. Подружка, я угрожаю. Да, он мне угрожает. Тридцать с половиной год она встречалась с этим парнем. До сих пор вот я он он себя, мне звонил, я, я написала, что я суда? в церкви. Я Вы хотите выгнать его выгнать на улицу? Я хочу, чтобы он ушел, забрал свои вещи и ушел. Я на эту квартиру уйду. С тобой это не После этого не буду жить. Я Понятно. не хочу, чтобы ты За уже два года еще разочек. Вчера у меня не было, я думала уже не будет. И деньги, сколько я, я его, его заработал, я не знаю. И не благодарный. Приезжаешь на вызов, видно, что действительно человек обижает другого или не обижает. Здесь было видно ситуация, что два человека, которые стоят друг друга, это катавася будет длиться очень долго. У да, вас есть здесь как жить? Что, что? У вас не есть зовут. здесь? Не а здесь. а здесь. как вас зовут? Зовут Серзолот. Можно еще раз. Серзолот. Ну, вы смотрите, здесь никаких вообще проблем по поводу того, чтобы молодой человек выехал, вообще никаких нету. Он может даже на сегодняшнюю секунду собрать просто вещи и при нас выходить. Нет, ну, как бы, ну, у у это, вещи готовы, собраны, но он, надо собран он вещи. Ну, проблема нет. надо найти, жизнь. так вы же тоже не умеете права находиться до тех, вы будете сейчас 10 лет искать жену, вы будете сидеть у нее в квартире. А чего будут сидеть? А что вы будете делать? Найду, ну, уйду. Он нам нет, так я же вам прошу, вы сегодня. можете ребёнка прямо сейчас да. уходить. Ребенка содержит. А. В этом проблем никаких нет. Если будет ваше желание, Если бы он... не было, в общем, я вообще не знаю. Вы жил. сейчас уедете, После. он опять будет... Он приезжает ночью, это знают все соседи, все друзья. Конечно, надо проверять. В час, в два, в три будет ребенок. И может час, может два часа лезет ко мне, пристает. Ну, то есть у меня с ним никаких отношений нет. Я уже не доверяю вот, Он лезет меня, заставляет. То есть как бы... Вот позавчера. Я приехал в наряд, вчера он пришел, такой весь хороший, малому купили нутрилон, хорошо все, сегодня опять, он мне угрожает, он меня может, я не знаю, что, чем это в следующий а раз А почему закончится. вы ей угрожаете? Да, чем мне я угрожал. Ну, что ты сказал тебе? Я убью или что-то Ты, ты что сказал, э, что сказал тебе Только и что твоему сказал. Вовчику. Э... Ну, Вова сказал, да, ему, Нет, ты сказал тебе. У вас я есть другой не мужчина? Нет, тут. Есть, просто а что я увидел из-за этого. ну и что там написано, а сюда, он, уже... сюда позвал, она вчера ездила. Монастырь, монастыр. церковь, ну, а -а -а. где находится, не знаю, туда ездила, там написано было, зайка, я выйду из церкви, потом наберу. -за... Он не понимает, что такое дружба. Такой ну, ну... Из дружба? Из-за вот этого он говорит, я вам... А на село... Зашел. У меня бабушка в селе там живет. Сфоткался, и погуляли с ним из этого поехала. Ну, это ревность, молодые люди. Ну, вот честно Нет, сказать, ревность. Да, да вы или да, да, ревность. Ну, это только зависит от вас. Вы захотите, чтобы он съехал, он съедет. Было бы желание, а он съедет. И Такие проблемы должны решаться внутри семьи, это однозначно. Я понимаю, когда ты приезжаешь, и действительно факт на лицо, что человека обижают, идет насилие над женщиной, над ребенком, над матерью, еще что-то в этом роде, то да, надо как-то реагировать, просить человека, чтобы покидал квартиру и оставлял всех в покое, разводились, не разводились. Ну а когда это просто кто лучше, кто круче, я бы сказала, что уровень несовершеннолетия у обоих, поэтому это цирк. Давайте так, вы ему давайте неделю на того, чтобы нашел квартиру, если вы сильно не хотите с ним жить. Я И найду. через неделю просто мы запомнили, вызывайте 105-й экипаж, мы подъедем, узнаем, просто потом будет по-другому разговариваться. Дайте человеку время, может, действительно не могу дойти, чтобы на улицу не выгонять. У него куча друзей, у которых он может и гулять, и отдыхать, и жить с ними. Да, Просто отдыхать, это настолько личное и семейное, что, понимаете, я же тоже не могу его за ухо сейчас взять вытащить. Вы через зав завтра вспомните, Завтра начнете плакать начнете. Вы подумайте, нет, да. Вы, вы что, хорошо думаете, вы что думаете вы все Вы одна нас ребенком, есть. То, нет, есть. то есть нет, без финансовой нет. поддержки. Через неделю подъедем, проверим, посмотрим. Может быть, у них все наладилось, может быть. Помірялися, так як є у них 10-місячний ребенка. Хотілося б, щоб кожна сім'я зберігала свої стосунки, щоб не було таких глупих ссор на ровному місці, непонятно із-явом. Під кінець нашого патрулювання ми вже поверталися на базу. Нас зупинив чоловік та поприхав підійти. Коли ми під'їхали до зупинки. Стояла маршрутка. В даній маршрутці відбулася крадіжка. Крадіжка гаманця дівчини з сумочки. В маршрутці знаходилась людина, яку підозрювали в крадіжці. І ми були вимушені затримати дану особу для з'ясування обставин. А сказап і какаїна, рапси Откуряться, куряться, обнюхаються, а потом нахуй. Данная особа раніше судима, я думаю, у, у него просто такой способ, способ защиты себя, да, лучший защита – напад. От людина в даній ситуації його застосувала. <говори> У нас є жінка, яка бачила людину, може описати, яка прийшла з, <говори> з дівчиною і, <говори> і не робила там якісь <говори> маневри. <говори> є, є жінка. Можна від неї відібрати поясниці, <говори> зайди <говори> і тоді приїхати до райвідділку на <говори> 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 а? Де жінка. жінка знаходиться в маршруті, а займниця до нас і то там. Так, і ще свідок. Другим екіпажем до райвідділку доставляли заявницю та свідків даної події. Даною ситуацією буде займатися слідство. Якщо потрібно, матеріали справи будуть направлені до суду, і суд буде вирішувати винадано особачині та міру наказання. На... Последний раз вам говорим по поводу музику, пожалуйста, притушите а, или тихонечко слушайте. Іначе будете там сидіти у вас є нормативи. Патрулюючи в Шевченківському районі на квадраті 10-11. Нам надійшов виклик про те, що невідома особа у військовій формі ходить і дебоширить. Приїхавши на виклик, вже нікого не було знайдено на місці, ми поїхали розвертатися в сусідній район. І тут побачили, як колеги із Подільського району зупинили невідомий автомобіль. Ми під'їхали до них спитати, чи потрібна їм допомога. Ну, як ще туди, ми зрозуміли, що це, напевно, та людина, яка там дебоширила. Бо... А, що а, случилось? Нічого. Ми стали себе, вийшли з машини. Вони начали на нього кричати, почали начали руки заламувати. Він начал материтися, конечно, в відповідь, потому что он Ну а ізначально він що... к охраннику из магазину? К какому а, що охраннику? Ну, нам вызов пришел что. Какой он? Тихо, тихо. Вы время смотрели? Я з вами нормально Извинь. общаюсь. Извинь. При огляде автомобиля были выявлены разные номера. Номера разные, там черные, тут а, белые. меня подай? Выбирайте выражение, пожалуйста, уважаемый. И что ты мне сделаешь? Меня? Тише, вот вы разговаривай. Как, только... вы как разговариваете? Дистанцию держите, пожалуйста. А Ограничьте мои штрафы буду брава? Не понял. Что ты не понял? В меня... Руки за спину, я сказав, руки за спину. руки! Спереду були номера АН Донецькі, а ззаду були номера військової частини, Чорні. Це вже йшло як порушення. Документи спрашували? Нету документів, говорю. Нету документів, ніяких? На евакуатор машину забираємо. Номера, номера разные. Нет, номера разные. Потому что машина машине. то Ну и что? Номера потому разные. Что, она на то там каталась, потому что с одной стороны одни номера поставили, с другой другие. Она на АТО она отто проездила. Сейчас она а, сейчас она не на то Так что менять номера все время каждый раз? Ну, сейчас еще наши наши наряды на еще подъедут, сейчас все разберемся да, не Выставляйте не гаишников, пробивайте, что машина чистая. Ну. Він погодився протитест на драгер. На драгер показало, що він дійсно у стані алкогольного сп'яніння. Викликали свіч оперативну групу. Сергій Сергійович, покажіть, пожалуйста. який нас ригав в торговому залі, який хапав монтировку в руки. А от дивіться, а от ця. Шорна така длинна труба. Да, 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 да. Ось вона. зараз я вам покажу. Підіть, будь ласка. Так, да, воно. О, виду, а? виду. Да, конечно есть. Есть а. человек 8, наверное, ну, свидетелей, сотрудники наши, которые как раз домой. Это реальный беспредел. Какой беспредел? Если меня там не было, я знаю, ладно, если бы я, блин, ехал оттуда, меня тормознули, это было все понятно. Ну, если меня там реально не было, и меня сейчас, блин, тупо прессуют за то, там, где меня не было, это тупо реально беспредел. Свидетель, який дав друг, Я ще тебе в... б... не порежу. Б... Почему? Потому что я там не был. Ми вже збиралися машину погружати на евакуатор. Тут з'явився він своїм, своїм напарником і так не визначається говорить, типу, ну у мене боєприпаси у багажнику. Ми спочатку почали якось говорити, типу, покажи, давай без, без фанатизма. Він не погодився на це спричинив опір. Під час затримання йому стало погано. Була викликана швидка допомога. Статаручники надають. Знаєте так, що немає так. Накройте двіря, діти б. Перестаньте рухатися. Якщо ти пі мене бірить, коли у мене був сидячий сторон. Я вам раз розповідав. Сергій Сергій, я у вас є претензії, ні, підложення, німі. Слідчо-оперативна група приїхала, вони відкрили багажник, а також були знайдені патрони калібром 7,62 та глушитель. По патронам і по зброям нічого не могли пред'явити, тому що в нього був дозвіл на калібр 7,62. Дана особа, вже, як вияснилось, пізніше, була притягнута до, до даної статті 130 за частиною першою. Мені просто дописали в тимчасовому талоні повторну статтю. Ну, я вважаю справжні, справжні патріоти, справжні військові люди, вони все так не поводять. Дивіться у патрулі про головне. Я зараз подожду. Подойдеш, і буду далі. Андрій, послухайте, пожалуйста, ми ж з вами договорились. Я хочу, щоб со мною хто нібудь поговорив. Надо кріки встрають, діти. Вот он. Иди сюда. Сергей Сергеевич, покажитесь, пожалуйста. Да. Да. Ну, Цей, ну. который дозревал в торговом зале, который хапал монтировку в руки.